просто обалдеть. Но при этом это не как гуща воды, где ты вот рукой проводишь, да, и у тебя замедляются действия. Там нету физического ощущения, что ты там увяз в этом киселе как-то. Там живет сознание, а сознанию все равно материя, оно насквозь все проходит легко. И сказать насквозь тоже неправильно, потому что сознание живет в других частотах, оно ни через что не проходит, оно само по себе свободно путешествует. Как-то так.